Всем привет, друзья! Вы на канале superlife.ru. И мы сегодня играем в красный шарик. И я с Лизой. Лизонька, поздоровайся. Привет. Так, друзья, заходим в 18. Уровень номер 18. Ну, под номером 18. Ходи, квадрат, я тебя уничтожу. Ух, так, кнопка. Хорошо, что не с таймером, да? Да, то бы уже, наверное, выключилась. Да, я не тороплюсь. Вот надо бы на этом уровне торопиться. Чего это ты решил? Вот с того это что тут пила. Так, тут пила. Так. Резко прыгаем. Уля! Все прошло. Ты не пройдешь мой паркур. Это кто? Опять духи? Ну, как видишь, да. Смотрите, друзья, это новый квадрат. Новый квадрат. О! Может, оставим его? Хотя я его уже уничтожил. Уже поздно. Ты готов? К чему? К еще квадратам. А, еще двоим. Ну да, к двоим. Или к скольки там. Да, к двоим. Больше, наверное, не надо. Ой, больше не теряй жизни. Да. Ладно. Давай, бери скорее. Ох. Ну, ребят, нужно заново пройти. Ай. Все, ребят, я сосредоточился. Да, ну давай. Ай. Купался шарик. Фу, вода холодная, между прочим. Да. В этом приключении тебе нельзя воду, наверное, поэтому. Зато мы действительно теперь знаем, может тебе воду или нет. Все. Сейчас это точно. Этого его-то победил. Ага. Все, победил. Спасибо. Так, тебя вызову. Кирилл. Так. Остался последний квадрат на этом уровне. Последний самый жесткий. С чего ты решил? Самый легкий.
Кирилл, я съем монеты. Кирилл, не расскажи просто. И я потом возьму еще 2 конфеты. Да и все. Не 2. 2. Нет. Ты у меня забрал, значит, это уже вот ты вторую съешь. Ну, все. Кекс. Если ты у меня заберешь. Я победил, Лиза, видела? Ага. Да. Лиза, ну как ты думаешь? Ну, что-то как-то скучно без... О, друзья, давайте-ка я буду для вас придумывать вопросы. И, кстати, шары, квадраты. Я уже один вопрос придумал. Лиза, тебе интересно узнать вопрос? Угу. Лиза, Да. так говори. Да. Ну вот. Так. Ну-ка, 21 уровень. Давайте этот пройдем и еще один. То есть 2 уровня. Так, иди-ка сюда. Образил себя самым крутым. Хая, вот тебе и хая. И я ниндзя. Опа. Еще раз. Ой. Все, я шарик. Я не ниндзя. Ниндзя слишком. Вот. И ниндзя. Я ниндзя. О, как метеорит свалился на квадрате на голову. Ой-ой-ой. Опасно. Вот, друг, я вот сейчас с тобой согласен. Прыгай. Ух. Молодец. Опа. Круто. Есть. Ладно, друзья. Шарик, давай свой вопрос. Друзья, что... С таймером. Да, с таймером. Друзья, что вам больше нравится? Квадрат, круг или треугольник? Да, друзья. А? Это не нужно. Нет, Лиза, на это лучше. Друзья, пишите слово квадрат, слово треугольник или круг. Если же нет, тогда пишите цифру 1, если вы за круг, цифру 2, если вы за квадрат, или цифру 3, если за треугольник. То есть цифру 1, если вы за круг, цифру 2, если вы за квадрат, и цифру 3, если вы за треугольник. Ну, на этом все. Ты не види. Так, друзья, пишите цифру 1, если за круг, цифру 2, если за квадрат, цифру 3, если за треугольник. И в следующей серии мы узнаем, за что будет больше голосов. А на этом, друзья, мы оканчиваем. Всем пока-пока. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, Понятно. нажимайте на Это колокольчик военный и пишите в комментариях цифру 1, если вы за круг, 2, если за квадрат, или 3 за треугольник. Всем спасибо за просмотр и всем пока-пока.